Друзья, всем привет! Привезли кашку бездомным собачкам. Уже поздно, говорили, едят. Но люди добрые и хлеба приносят, правда, булками они не грызут, не могут они. А сама собака-то, видимо, и не сильно голодная. Ну, тут и местные приходят, еще собаки подъедают у них. Привезла я им куртку, там что смогла, засунула, постелила. Мягче будет. Ну все,